пойдем вместе в церковь. Мы будем пить кофе и есть омлеты в кафе. После того, как мы прогуляемся в парке, мы пойдем в аквариум и увидим любимых детей. Дельфинов и пингвинов. После обеда мы отдохнем. Итак, что мы сделали утром? Мы будем говорить об этом, пока не вспомним. Мы не вспомним. И ночью мы будем спать в церкви. День моего воспитания, Джейн, все готово утром. Мы пойдем вместе в церковь. Мы будем пить кофе и есть омлеты в кафе. После того, как мы прогуляемся в парке, мы пойдем в аквариум и увидим любимых детей. Дельфинов и пингвинов. После обеда мы отдохнем. Итак, что мы сделали утром? Мы будем говорить об этом, пока не вспомним. Мы не вспомним. И ночью мы будем спать в церкви. День моего воспитания, Джейн, все готово утром. Мы пойдем вместе в церковь. Мы будем пить кофе и есть омлеты в кафе. После того, как мы прогуляемся в парке, мы пойдем в аквариум и увидим любимых детей. Дельфинов и пингвинов. После обеда мы отдохнем. Итак, что мы сделали утром?